У нас в прямом эфире Давид Сапарелидзе, заместитель генерального прокурора Украины. Привет, Это... Давид, у вас, вы опубликовали текст на вашей странице Фейсбука, который для меня стал целым событием. Я думаю, что недалеко не только для меня. Вот короткая цитата: По нашим работникам имеется в виду работникам Генеральной прокуратуры. Было возбуждено да. больше уголовных производств, чем по Виктору Януковичу. Если взять во внимание открытое, закрытое и текущее, то войдет около семи дел за четыре месяца. А вот вы можете объяснить, как это так, что больше против вас, то есть молодой команды, или как называть, чем против команды Януковича? Добрый вечер, Савик, приветствую. Всех собравшихся спасибо, что дали возможность высказаться. И ваша студия и ваша передача всегда давала нам э, возможность э, коммуницировать напрямую с украинским народом и с украинским обществом, э, которое э, всегда нас поддерживало. И я считаю, что единственное, кто нас сегодня может поддержать, это как раз украинский народ, и тех ребят, э, против которых на самом деле открыли как бы иронично это не звучало больше дел, чем по самому Януковичу. Я этим не горжусь на самом деле, но это символично. Это символично, это не конфликт в прокуратуре, и я думаю, что какая-то часть, может быть, зрителя или политиков будет считать, что у нас внутренний конфликт. Нет, это внутреннее противостояние между ценностями. Это война за новую Украину, это война за новую прокуратуру, это война за ценности, за тех людей, которые пересекли красные линии, которые раньше не пересекались. Эти, эти, эти линии задели бриллиантовых прокуроров. А бриллиантовый прокурор сегодня стал, так сказать, общим э, словом, общим термином, который олицетворяет ту систему, которая их огораживает. Вы когда-нибудь слышали или когда-нибудь в истории прокуратуры э, э, был такой случай, когда такое количество времени, например, и ресурса выделялось на, на назначение или не назначение 10 или там, 14 простых прокуроров-исследователей. Я не припоминаю, что такое когда-нибудь было. Почему? Потому что это те люди, которые перешли красные границы, красные линии, которые никто не пересекал прокуратуры до сих пор. Поэтому это символ противостояния. Семь дел, я не сомневаюсь, что еще будут дела, служебные проверки, там всякие выдумки. Каждый наш шаг, к сожалению, вот, сопровождался вот с таким эскортом уголовных дел и службовых проверок. Почему? Потому что там те люди, которые ничего не хотят менять. Там те люди, которые сами не то что ценят, что новая Украина, Майдан их привел во власть, они ненавидят это все. Они ненавидят и первые, и первые возможности с удовольствием расправиться с теми людьми, которые стояли на Майдане или будут стоять на Майдане и защищать тех ребят, которые пошли против этих красных линий. Это касается всех, которые пошли против этого всего. Если кто-то считает, что я держу со своей должность, и я это делаю, потому что я хочу остаться замом генерального прокурора. Нет, это не так. Я уходил с генеральной прокуратуры, когда мне было еще 30 лет, когда я был первым замом генерального прокурора, я ушел на улицу, в радикальную оппозицию. Я сегодня тоже могу уйти в улицу и с улицы поддерживать и защищать этих ребят. Для меня команда и ценности, и эти ценности я никогда, и наша команда никогда их не переходила, не забывала, важнее всего на сегодняшний день. И то доверие, которое мы имеем, и обязательства, которые мы имеем перед украинским обществом. Вот это все, о чем я могу сказать.